Призываешь человека, говоришь, расскажи людям правду, скажи им о том, что Аллах не подобен творением, что он не тело, ему не присущи размеры, там, длина, ширина, высота. Нельзя думать, что Аллах это какая-то геометрическая фигура. Нельзя думать, что кроме Аллаха есть Создатель. Только Аллах ⁇ Создатель, единый. Нет создателя, кроме него. Нет у него соучастника, нет ему равного, нет ему подобного. Вот это, объясни людям в деталях, что такое тело. Это то, что занимает место. У него есть границы. Аллаху не присущи границы. Тела меняются. Аллах, он не тело, он не меняется. И вот вот эти подробности, объясни людям призываешь кого-то, что не молчи, у тебя такие возможности, Аллах тебе дал и дикцию, и дал тебе и там авторитет среди людей, и люди к тебе тянутся, с тобой общаются, почему ты не рассказываешь? Он говорит, уже десятилетия он набирает знания, и он говорит, ну надо же учиться, я же, говорит, к этому не готов. Вот представьте, к человеку приходят, и какое-то предложение делают ему, будет какое-то финансовое там, предложение, контракт какой-то, да, например, говорят, вот ты подпиши здесь, все халяль, сейчас миллиард долларов получишь. Представьте, он такой говорит, ну я не готов, я же, надо же учиться, как это, я не готов. Или приходит к нему красивая девушка, эффектная такая, очень красивая, да, и она говорит ему, возьми меня в жены, и он говорит, я не готов. Надо же учиться. Сделает он так в этих вопросах. Он скажет к деньгам, я не готов или красивой девушке, я не готов. Надо же учиться. Такого не говорит. А почему, когда именно касается распространения религии ислам, рассказать людям о создателе? чтобы спасать их. Он говорит, я не готов. И десятилетия он рассказывает, что он не готов к этому. Все. Потому что сам не хочет быть готовым. Вот в чем дело. Понимаете? И не потому, что он не может подготовиться. Он не хочет. Он 10-20 лет оставляет себя в этом так называемом неподготовленном состоянии, чтобы спасти других. Хотя его спасли и спасают. Он ходит на уроки, кто-то ему рассказывает. Его спасают кто-то. А если кто-то на его позиции был, Представьте, десятилетиями учителя бы говорили, я не готов, я не готов, как бы он сам услышал бы про истину. Поэтому пора уже быть готовыми.